Выставка Roosevelt. Только зашел. Сейчас посмотрим, что тут есть. Сколько стендов, какие компании выставились, какое оборудование и так далее. Так, тут стоит автомобиль. Это специальный автомобиль. Лаборатория. Ну ладно, нам автомобиль не интересен. Смотрим, что тут есть. Лазеркат. Довольно-таки много сварочных компаний и оборудования много. Мегамид, Москва, я вижу отсюда. Лидермаш. Как всегда, роботы. Кроц. Тут был стенд Сварога. Техноред. Чибора, без нее никуда. Молодцы. Сейчас более подробнее все сниму. Пока с самого начала народу мало. Вид сверху. Выставка Roosevelt. Куча компаний по сварке. Очень много знакомых лиц. Оборудование, материалов, масок и так далее. Все это очень-очень хорошо знакомо. Знакомых тут сегодня встретил, ну просто человек 100, наверное. Уже рука устала со всеми здороваться. Сейчас самое начало, народу пока мало. Минут через 15, через 20 должны попереть посетители. По вчерашнему дню, ну что, вчера была жара, вчера было много народу. Сейчас буду ходить на каждый стенд и снимать полные обзоры. Улонг. Красавца. Стенд компании Startwell. Сварочное оборудование Start. Также сварочное оборудование Everlast. Новинки. Хотя новинок как таковых нету, у них все крутое оборудование. Когда я был в Сан-Франциско, проезжал мимо фирмы Everlast. Сварочное оборудование, зеленые аппаратики. Оборудование действительно крутое. Startwell. Легенды. Компания Векпром. Алтай, сварочное оборудование. Алтай крутое оборудование. Многим он знаком на российском рынке. Хорошее качественное оборудование из Китая. Алтай. Напоминает мне, почему-то он Фрониус. Это вот панельная панелька. Компания Центр сварки. Тут плазменная резка. Станки плазменные резки. Это у нас Гипертерм. Гиперплазма. Сварочные маски Uptrail. Центр сварки Красноярск. А также Москва, Химки, Екатеринбург. У них есть собственный бренд SMP по сварочному оборудованию. Хороший сварочный бренд. Это у нас Конник. Это у нас полуавтоматы. Также у них есть классные электроды.
J421, аналог УК-46. Центр сварки Красноярск. Раньше они больше всех продавали гипертермы, но в принципе и сейчас тоже. У них есть сварочная проволока. Они представители завода Дыч в России. Продают очень много. Хорошие сварочные материалы и оборудование. А это у нас гипертерм. А это гиперплазма. Компания Руна Робот. Честно, впервые вижу их. Не знаю, кто это. Ну, что мы тут видим? Какой-то источник по роботизации. По-моему, это Китай. Не знаю, что это за компания. Так, а что это за стенд тут такой? Что это он обозначает? Welding 05. Сервис, мы потом обслуживаем то, что есть на местах, если у нас ума хватает. Система учета рабочего времени, расхода материалов, контроля, параметров сварочных на предприятии. Может, визитку просто дадите? Это, наверное, система мониторинга, скорее всего. Интересно. Компания Руна Робот. Так, тут все собрались самые популярные блогеры по сварке. Это Игорь 800. Там у нас Алексей Петрухин, легенда. Это так называемая циклограмма. Она отвечает за настройку. Первое, это у нас идет, вот отображается, видите, колонка полностью начинает, да? Это предпродукт. Предпродукт На стенде компании Foxwell зоны сварки. идет движуха. Куча бургеров, куча оборудования. Интересно. Компания Медосоп. Это сварочное оборудование Брима. Проволока Брима. У них много чего есть. Они импортеры, большая крупная фирма. В Санкт-Петербурге находится. У них куча оборудования. Бюджетный ценовой сегмент. Но среди этого есть достойные машинки. Рабочие лошадки. Ручники, полуавтоматы, аргонники. Вот тут представлена вся линейка. Компания Контур. Контур 97. OTC Daihan, вижу источники. Также роботы, оснастка. Довольно большой стенд. Дальше Техновелд. Сварочное оборудование Мигмит. У них и металлообработка, у них много чего есть. Большая компания. Вот там сварочные горелки Огни. А это компания Сварной. Сварочные горелки Паркер. Паркер одни из самых лучших сварочных горелок из Китая. НКО Вектор, не знаю, кто это такие. Ну вот снова Техноред. С Чеборой. Ну, Чебора отдельный стенд. Вот они. Легендарное сварочное оборудование Чебора. Большой стенд у них. Я их видел на выставке Weldex. Теперь они на выставке Roosevelt, Дато, Иван Тектула, Александр Смирнов. Тут все наши в сборе. Сейчас у них скоро сварка будет. Он Дато уже что-то зачищает. Алюминий. Хочу поснимать, посмотреть.
Чебора представлена на российском рынке, возят много, продают много, оборудование офигительно классное. Компания Техноред. Роботизация, автоматизация у них. Много чего интересного. Что написано? Роботы. Это легко и просто. Роботизированные решения для производства. Так оно и есть. Роботы это легко и просто. Выставка Рузвельт. Народу уже много. Время 12 часов дня. Тут движуха идет что надо. И на этой выставке мы видим турецкое оборудование Коварк. От компании Tena Fronius. Это полуавтомат у нас. 500 ампер. Так, сейчас я обойду. Просто народу много. Большая очередь к этому оборудованию. Тут ребята рассказывают. Да. И получается, да, Все круто выглядит. сейчас промышленность испытаний. Да. Турецкое сварочное оборудование Коварк. Fronius, компания Tena. Импортер этого оборудования в России. Ну там ребят как бы у нас стенд там посерьезнее было. Это, сейчас как бы отсюда вот как это говорится, Да, тут моргает эта лампочка. ну а что, на Владовце было наоборот. Вот. И там уже как бы все возможности там были продемонстрированы. Система ручной лазерной сварки. ИРС. Ну-ка посмотреть швы. Ничего себе. Это также очистка сразу же идет. Значит, сам аппарат, механизм подачи присадки провод, они подключаются к проводу. Посмотреть. Когда мы включаем лазерное излучение, провод начинает автоматически. Металл толщиной, ну, где-то 2 миллиметра. Технологический Вот это газ, сварка. Если мы говорим про нержавейку, простая лучше азот используется всегда сложно. А вот он сам аппарат. Интересно, сколько он стоит? Стенд компании ПТК. У них довольно много оборудования, расширенный ассортимент. У них есть все, мне кажется. Популярная в России торговая марка, бренд. Продают много различного оборудования. У них даже на официальном сайте написано, что с 4 заводов все возят. Ну, у них свой ценовой сегмент, своя политика. Компания Волга-Энергопром, ЕВМ. У них на стенде вытяжки, там много чего интересного. А вот еще хорошая компания, это компания Foxwell. Легендарное сварочное оборудование. У них Италия, есть хорошие бренды. Сегодня чуть попозже к ним подойду и сниму более-менее весь стенд полностью. Мне интересно, какие же у них новинки. А новинок, говорят, много. Посмотрим сегодня. Легендарное оборудование РМ, Германия. Офигительное оборудование. Чуть попозже подойду к ним на стенд, сниму. Шторм, ИТС своим оборудованием. А вот там самое интересное, сварочное оборудование Хугонг. Довольно-таки большой стенд у них.
Полуавтоматы вижу, ручники. Все как обычно. Напротив них Renault Solution. Это лазерная сварка. Там у нас роботы. Но мне сегодня интересен Хугонг. Что они сегодня покажут, что продемонстрируют.